Фотоманы это та фото маньяк приєднатися до под компанії, Бо це стартап шоу на субота, суббота. Також субботня лавика. И Саня, которые улыбается, и дальше у нас лучшее приложение для редактирования фоточек. Это же всегда актуально. Фейли та вины Макрайан. Как спасти безнадежный снимок? Всего за 7 минут. Об этом будем говорить с нашими гостями Андреем и Александром. Олександр Лозицький та Андрій Казановський співзасновники проєкту «Retouch.me». це мобільний додаток для редагування фото, але над знімком працюють не програмні алгоритми, а дизайнери-професіонали із команди проєкту. Расскажите поподробнее о вашем приложении. Вы его придумали, потому что сами любите свои фоточки дедактировать. Признавайтесь. Тут ну, оженочее пытание. Идея приложения возникла после того, как мы поняли, что есть у девушек большинства потребность э, все-таки себя немножко преукратить. А вот. чем ваше приложение вот, отличается от того же Инстаграм? При загрузке приложения свои фотографии, когда вы выбираете, вы можете выбрать, э, что вы хотите улучшить у себя. Убрать немножко живот сделать немножко больше грудь, сделать длиннее ноги, уменьшить бедра. Вы прям, знаете, наверное, телепатически сейчас читаете <с мои мы нашли потребность, которая есть и которая не удовлетворена и это приложение решает эту потребность. Человек дружит фотографию, указывает все параметры. Через 7 минут человек получает свое приложение обратно уже обработанную фотографию профессиональными дизайнами, согласно тем параметрам, которые указал человек. Чему самый людский фактор вы вы решили это кожа додать? Я думаю, когда Программа дойдет до того момента чтобы э, оценила фотографию поняла всю, все недостатки фигуры все что предлагает человек изменить этой фигуре, и будет такая программа то наверное этот человек получит нобелевскую премию на самом деле я знаю что 95 процентов вообще девушек загружает свои фоточки именно ночью ночью ваши дизайнеры работают? да, да. І да, також через 7 хвилин. Я можу сказати, що в основному, в основному частина заказів у нас вночі, тому що ага. основне кількість заказів у нас з Америки. Ну що, я пропоную зараз прогулятися містом Києвом і поспілкуватися з нашими глядачами, для того, щоб дійсно побачити та почути відповідь на питання, хто що редагує на фотографіях. Це телеканал М1. Чи ви коли-небудь редагували свої фотографії? В сенсі? Ні. Ну, мабуть, так. Да. Раніше займався, коли був час. Звісно. сувычайноких так, ресурсах або з допомогою как додаткіў на радофон не знаю яківа наві деякихх праграмах спеціальных разве что форсквер Фhop либо вКтакте там paint Істаграм и все остальное що само змінювали планирование там пахудзення адместстра нормальныхов какие-то странные цвета мабуть тон шкіры лицо колер шкіры точно змінив з більшої трохи очі а Груди. Ну, мабуть, поміняв би ті всі обличчя на, на більш трезі. Дівчата посоромилися нам розповісти, які частини тіла вони найчастіше редагують. І тому мені залишається тільки нашим гостям задати це питання. Скажіть, будь ласка, хто саме вчинки або ж чоловіки найчастіше редагують частини тіла? І якщо це хтось там буде відповідати, то які саме частини тіла? Звісно ж, при тому і э, дівчині бальзаковського віку теж. А які частини тіла? Це цікавіше. Разное, разные. разные. Но, ну, номер, а, но, Це... номер один это грудь. О! О! А, а, самая популярная группа. да. На втором месте живот. Mm -hmm. И oh. на третьем месте... Талия да, да и ноги. Yeah. А скажите, пожалуйста, сколько же будет коштовать на послугу, uh, Это Эта услуга сейчас стоит uh, доллар за одну фотографию. 90, mm -hmm. Даже не доллар, даже дешевле. 99 центов. Ой, mm -hmm. тут же на эти моя yeah. тема. Какой процент вы отрабатываете? Uh, нет, тут никакого секрета нет. Комиссия Apple берет 30 процентов. Mm -hmm. Нам остается приблизительно 70 центов. Это, это то, что uh, приходит нам за фотографию. Ну, no, тут все ясно. Кто что будет себе увеличивать, уменьшать или улучшать? вот будем говорить в следующей нашей студии. И также еще открываем секреты самых популярных фоторедакторов App Store. Я у это И вообще, на самом деле, будьте с нами, потому что у нас есть много интересного всего лично для вас. Стартап-шоу. Через час встречаемся.